Всем здрасте! Коллега по работе делает дома бутафорский камин из картона. Я так понял, сейчас эта тема в моде. И она попросила сделать для этого камина такой же бутафорский огонь. Смотрите, как я это делаю. Вырезаем из полистирола несколько таких продолговатых бревнышек. И обрабатываем грубым рашпилем. Важно, чтобы была именно грубая поверхность. Края поленьев обрабатываем монтажным ножом, чтобы создавалось ощущение, что они были вырублены. Красим полученные бревнышки оранжевой краской. Можно взять ярко-оранжевую, флуоресцентную. Полностью окрашиваем поверхность этой краской. Когда этот слой краски высохнет, при помощи валика наносим черную краску, но не густо, чтобы она не проникала в углубление. Суть в том, что будет создаваться ощущение, что дерево обгорело сверху, а внутри продолжает гореть оранжевым светом. Для окрашивания я использую акриловую краску, но можно воспользоваться гуашью. Главное, чтобы она хорошо ложилась на поверхность. Полученные деревяшки склеиваем между собой. Снизу можно немного обработать желтой краской, чтобы создать ощущение, что пламя горит под нашими дровами, и там более яркий насыщенный свет. Серой акриловой краской легкими движениями делаем брошировку, создавая ощущение пепла сверху и по краям. Пламя вырезаем просто из плотного картона. Делаем большое пламя и несколько маленьких. Окрашиваем их оранжевой, желтой и белой краской.
Когда высохнет, приклеиваем эти языки пламени к нашим поленьям в разных частях, чтобы смотрелось более объемно. Все, пламя готово. Теперь его можно размещать внутри камина. Вот такой вот симпатичный костерок получился. Не светит, не греет, ни хрена не делает. Но он есть, и это хорошо. Лично себе я хочу сделать что-то посерьезнее. А точнее сделать эко-камин. И более того, не просто эко-камин, а задекорировать батарею отопления под эко-камин. Думаю, будет интересно. Так что ждите следующее видео. А если понравилось это, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на канал и ждите новых видосов. А ты помогать будешь? А нет, ты будешь помогать.